Приветствую всех, дорогие подписчики. Сегодня отличный день, только сильный ветер. Это совершенно ничего не меняет. Нужно пройти немножко по льду. Главное в этом случае сохранять спокойствие. И, как вы уже поняли, что на моем канале очень важно сохранить позитив. Возле меня очень красивый везде лес. Зимой он, конечно, не сильно впечатлительный, но весной он будет очень красивый, когда распустятся листья, позеленеет, будет очень красиво на фоне голубого неба. Но факт остается фактом, то что мы все равно даже в такой ситуации, даже когда у меня сейчас не очень хорошее ощущение в левом боку, так как застудилась немножко почка, но все-таки с помощью фитотерапии я себя уже лучше чувствую. Поэтому я по-прежнему в хорошем настроении. Совершенно ничто не может мне его испортить в корне. Так, поэтому и вам этого же желаю, чтобы вы пребывали всегда в творческом вдохновении, в отличном настроении. Никогда не падали духом, потому что это самое последнее, что мы можем сделать для своего же уничтожения. А мы ведь этого не хотим, правильно? Ну так вот, с помощью самовнушения, вот в такой пасмурный, казалось бы, пасмурный, плохой, не очень доброжелательный день, нужно себя переводить на совершенно другие, не просто сказать темы, а на совершенно другие мысли, чтобы отойти от негатива к позитиву, правильно? Это как раз то, к чему мы стремимся.